Дніпропетровськ сучасне місто з елітними будинками та приватними пентхаусами. Проте це ще й місто, де є безліч напівзруйнованих занедбаних будівель, яких саме дивіться далі. У сучасній Україні впродовж усієї своєї історії Дніпропетровськ є одним із найвизначніших політичних, промислових, фінансових, наукових та культурних центрів. Наше місто по праву вважається одним із найгарніших в Україні. Це місто хмарочосів та дивовижних сучасних будівель. Проте, поряд із надсучасними спорудами, неначе тіні височіють дивні будинки. Вулиця Красна, один із центральних районів міста. Безліч людей, жвавий транспортний рух та ця. Напівзруйнована будівля. Що це за будівля та чому вона знаходиться у такому занедбаному стані, достовірно невідомо. Цей будинок міг би розмістити не один десяток сімей, вирішивши безліч житлових питань. Але зараз входи у будівлю замуровано, а паркани дозволяють роздивитися на півзруйновані стіни лише здалеку. Можливо, це був один із доходних будинків Катеринослава, яких на той час було дуже багато. Та чому він зараз не жилий, однозначно сказати важко. Сучасствують дві версії, як це все произошло. По першій версії около 30 років назад його купив якийсь то бізнесмен, почав переділувати з комуналки, перестраивать в елітне житло. Там є свіжі кладки, в этом можна это все как бы посмотреть. Но потом он умер, и на этом все и остановилось. По другой версии, это здание хотел купить Виктор Пинчук, но тоже сделка не состоялась, и здание пустует. Сейчас в этом здании можно найти много граффити разных. Здесь рисуют художники-граффитчики Днепропетровска. Ну, в принципе, больше об этом здании ничего такого сказать нельзя. Просто заброшене здання в центрі міста. Ця та багато інших занедбаних споруд на вулицях міста зацікавили Володимира та Миколу, фотографів-любителів, які не просто вишукують місця для гарного фото, а й цікавляться історією рідного Дніпропетровська. Таке незвичайне і цікаве хобі захоплення красою, що допомагає привідкрити одну із сторінок історії краю і розказати сучасникам про те, що усі споруди, повз які ми проходимо щодня, зберігають свої таємниці. Дніпропетровськ. Такой, какой он есть, не только э, его красивая набережная, но и те э, части Днепропетровска, те его э, места, которые не так известны и, может быть, даже немного пугающие. Но э, это тоже часть нашего города, и хочется рассказать о нем, показать людям, что есть такое в нашем городе. Вот мы и вырушили у подорож днепропетровскими улицами у пошуках цикавых будивель. Ще декілька років тому у цьому будинку жили люди, проте зараз лише руїни на вулиці Красній. Історія цього будинку досить сумна. Здавалося б, будівля у центрі міста має завжди користуватися попитом. Та коли на ній з'явилися тріщини, реставрувати її ніхто не наважився. Тож люди тепер так і живуть поряд із руїнами, і не лише на вулиці Красній. Недалеко від центрального проспекту міста височіють корпуси колись величної лікарні. Будівлю звели у 1910 році за ініціативою останнього ватажка Катеринославського дворянства князя Урусова, який очолював місцеве управління товариства Червоного Христа. Комплекс лікарні розташовувався на первозванівській вулиці, тепер вулиця Короленка. Колись він був передовим медичним закладом, оснащеним найсучаснішим на той час обладнанням. Зараз будівля у жахливому стані. Стіни розвалюються, проте подекуди ще зберігаються залишки того, що нагадує про тихі роки існування лікарні. Больниця красного креста, яка знаходиться на вулиці Кралінка, вона була в таких корпусах. знаходилась. в совєтське време, в Рімнані незалежності, називалася перша больниця, перша міська больниця. Общество Красного Креста появилось в Екатеринославе в 1910 году. И сразу же стал вопрос о постройке больницы для Общества Красного Креста. И для этого был заказан проект здания у известного архитектора Георгия Ивановича Панафутина. Это архитектор, который построил наш исторический музей и ряд других еще интересных зданий. И также он работал и с памятниками, то есть постаменты памятников делал. Памятник Пушкину и памятник Ломоносову. Ну, это памятник Ломоносову сейчас, а раньше это были памятник, постаменты памятника Екатерине. Здание было построено в 1910 же году достаточно быстро и открыто. Здесь была больница Красного Креста. Интересно, что больница была, принимала тех, кто не мог. Вообще, медицина была платная в то время Российской империи. Но в этой больнице тех, кто не мог заплатить за прием врача, для них было бесплатно. Интересно, что прием врача тогда стоил около рубля. Это достаточно такие немаленькие деньги, если перевести наши современные. Больница Красного Креста была самой большой на 1913 год, а была самая большая по, по, персоналу. Здесь было аж 8 врачей, это достаточно много. Даже губернская земская больница, нынешняя больница Мечникова, не могла сравниться по количеству врачей. Больница просуществовала как больница вот все, ну, практически 100 лет. Она была как больница, и э, э, к сожалению, сейчас уже здесь нет больницы. Здание построено в стиле модерн, хотя Георгий Путин работал в основном в стиле неоклассика, классицизм. Но здесь он построил в стиле модерн эти корпуса больницы. Наверное, это, скажем так, невыгодно восстанавливать эти старые здания. Хотя интересно, что больница была заброшена не сразу. То есть сначала были несколько корпусов, и последний корпус, на который мы с вами смотрим, он был заброшен уже самым последним. То есть здесь еще до недавнего времени была больница, то есть какие-то еще были приемные тут пункты, или что-то находилось больничное. Прямой момент. Містом роздивляючись будівлі, і виявляється, що найбільше красивих, але занедбаних і майже повністю зруйнованих будинків знаходиться по вулиці Артема. Зауважимо, що ця вулиця є також однією з центральних, проте кількість руїн вражає. Існує версія, що близько 20 років тому цей квартал досить привабливий для забудови, випалювала для себе якась будівельна фірма, оскільки ремонтувати багатоповерхові пам'ятники архітектури занадто дорого, а зруйнувати не можна. Тож будівлі просто залишали повільно руйнуватися, іноді влаштовуючи невипадкові пожежі. Ми знаходимося на вулиці Артема, аби шулиця Лександровська здання раніше на території цього участка, де знаходиться це здання середині 19 віка. Находилось всего лишь одно небольшое такое имение, которое принадлежало некому Шнайдеру. И потом в 1898 году он продает этот участок с небольшими этими постройками купцу Кацнельсону. И он строит здесь доходный дом, который мы с вами видим. Это уже 1899-1900 годы. И этот доходный дом ничем особенным таким не выделялся, но обычный доходный дом. Но интересно, что... То есть, эта история этого дохода дома связана с историей одной из больниц екатеринаслава э, Здесь находилось э, в 1898 году было организовано в нашем городе общество фельдшеров, или э, общество помощников врачей, оно еще раньше называлось. Изначально это общество находилось, э, у них была небольшая такая больница, их, и... Постройки, которые находились на территории губернской земской больницы, нынешней больницы Мечникова. Но со временем э, они вынуждены были эти постройки, которые у них были продать, э, и их заняла губернская земская больница. А они искали себе новое помещение и нашли его здесь. И э, они приобретают в 1950 году себе здесь э, часть этого здания, где располагается приемная, то есть больница небольшая, э, и это общество находится здесь. Общество находилось не так долго, потом началась революция, после революции этого уже общества и больницы здесь не стало. То есть они были здесь буквально 7 лет и все. А, общество, а дом стал после этого, после установления советской власти. В нем жили люди, и это было просто коммунальные квартиры. Интересно, что э, в Екатеринбурге больниц было гораздо э, меньше, чем в современном нашем городе, но соотношение населения численности населения больниц было больше, чем сейчас. Оно не так давно находится в таком состоянии, то есть непонятно, почему прямо в центре такого вот да, там обвал, все так оно обвалилось, разрушилось. Возможно, повлияла на это настройка, потому что явно видно, что был этаж на советский район настроен сверху. Может быть, что-то было нарушено, и поэтому оно развалилось таким вот интересным образом, необычным. Можно заметить, что улица Артема изобилует такими памятниками. Дальше тоже есть ниже ряд доходных домов, разрушенных до конца 19-го начала 20 века построек, которые не сохранились. Перлиною усіх занедбаних будівель Дніпропетровська є кінотеатр, у якому вже ніколи ніхто не перегляне улюблену стрічку. У цьому літньому відкритому театрі вже багато років панує безлад. Старожили кажуть, що раніше він називався експрес і приваблював глядачів величою та красою. Ми знаходимося між улицями Сірова і Леніна. Ззаді нас знаходиться заброшений літній театр. Точно неизвестно, когда он был заброшен и почему. Возможно, это связано с тем, что вот здесь, на этом пустыре, который огорожен э, забором, планировалась какая-то стройка. Возможно, его выкупили вместе с пустырем. Ну и стройку, как обычно, забросили и даже не начали. Это одна из версий, почему этот э, летний театр может быть. Заброшен і не посіщаємо. Будинок, що знаходиться по вулиці Гоголя, безумовно не входив до числа найбільших будинків міста, проте був одним з найбільш комфортабельних, бо знаходиться майже у центрі міста. Відповідно, і проживання у ньому було досить коштовним. Другий поверх будівлі займала тільки одна квартира, 10 кімнат з двома залами, двома вандами, туалетом і кімнатою прислуги з кухнею у підвальному приміщенні. Перший поверх займали дві квартири, одна Сім кімнат із залою, ванною, туалетом, кухнею та кімнатою прислуги, а друга три кімнати. Тож цей нині занедбаний будинок має багату історію. Звісно, як дом Долгова, це доходний дом, який в конце 19 века, 1890-е годы. Сначала принадлежав сім'ї Гурсенвіцев. но потом перешел долгом. Этот дом интересен тем, что в этом доме проживал Михаил Владимирович Родзянко, известный политический деятель Российской империи, выходец из Екатеринославской губернии, купец, значит, такого богатого рода. Но интересно, что своего дома никогда у семьи Родзянко в городе Екатеринославе не было. И он снимал здесь квартиру. Интересно, что Родзянко, почему он здесь оказался? В 1900 году Родзянко был председателем губернского собрания и э, решал разные политические вопросы. Интересно, что в это время Родзянко смог много чего сделать для нашего города. Ну, такие можно вспомнить примеры. Это как 13-й археологический съезд в который проходил. Родзянко очень э, сильно участвовал в этом да, процессе. Э, также это организация ту-диспансера первого и Лиги борьбы с туберкулезом. Кстати, долгов, который был хозяином этого дома, был секретарем долгое время этой Лиги борьбы с туберкулезом. Этот дом, скажем так, в истории, кроме Михаила Владимировича Розенко, когда ничем таким не, не запомнился, не вошел. В советское время здесь находился, в 20-е годы, когда в годы молодого советского государства, здесь находился штаб 30-й Иркутской дивизии. Здесь жил некоторое время гоннокомандующий, потом, когда штаб уехал уже, потом это был просто коммунальный дом, то есть просто коммунальная квартира, где жили люди. И уровень независимости здесь просто находились уже, э, жили люди, то есть находились офисы и различные такие другие э, учреждения. Дом заброшен уже, наверное, больше года, то есть, ну, год, полтора, может быть, два, то есть не так давно. Кожен мешканець міста знає, де розташована академія будівництва та архітектури. Безліч студентів закінчили цей виш, навіть не знаючи про те, що на його території знаходяться залишки хрестово-здвиженської церкви. Во дворі цієї святі академії мало хто знає, що знаходяться руїни нового воєнного храму. Так називаємо суділо в тому, що в нашому місті, ще в вікатіринаславі стача дев'ятнадцятого віка на ході розміщались війська, то тобто військовий гарнізон. Это 133-й Симферопольский полк и 134-й Феодосийский полк. Немножко позже это еще был 34-й Перекопский полк. И у каждого из них была своя, был свой храм. Новая военная церковь, это вторая военная церковь, потому что первая была построена на, в другом месте. Она была деревянная, она была построена в конце 19 века, в 1885 год. Со временем оказалось, что эта церковь ну, как, мало вмещает людей нужно расширяться и ведомство военным было решено выделить деньги на постройку новой военной церкви и в 1911 году, году была освящена и заложена церковь на площади Абрамовича вместе которой сейчас если посмотрите то площади там не увидите все застроено корпусами строительной академии спортзалами э и другими зданиями храм был спроектирован по проекту архитектора Вержбицкого и этот храм не являлся бы что-то особенное с точки зрения архитектуры, но это была типичная военная церковь для Российской империи. Таких храмов было построено по всей Российской империи в то время более 60. То есть он ничем особенно не отличался. Единственная его особенность, возможно, для нас сегодня, это то, что он был построен в кирпичном стиле, так называемом. То есть все детали его были сделаны из кирпича, украшения до да, внешнего фасада. И он был сделан из силикатного кирпича, что было новшеством в те времена. Это был новый материал, и, как правило, храмы из него не строили. Интересно, что этот храм расписывал украинский художник Михайлов, который в это время проходил военную службу в Екатеринославе, и был привлечен к росписи храма. Храм действовал не так долго, с 1912 года он был открыт, и уже, то есть действовал начало, когда произошла революция и восстановилась советская власть, которыми он действовал, но в 1930 году был закрыт. И в нем был организован пиротехнический, э, пиротехническая фабрика, которая работала до оккупации немцами нашего города. Во время оккупации немцы храмы открывали для службы, и в том числе был открыт и этот храм. Эти храм, я не сказал, посвящен был крестовоздвижению, то есть это был крестовоздвиженский храм. Э, интересно, что в городе всего было э, три крестовоздвиженских храма. Один это архиерейская церковь, второй это э, старая военная деревянная, и вот этот вот Вторая военная или новая военная церковь. Когда город был освобожден в 1943 году, эта церковь не была закрыта. Здесь проходили службы до 1953 года. В 1953 году храм был передан строительному институту. И там был организован спортзал. И долгое время там находился гимнастический спортзал, до построен новый спортзал. После того и по сегодняшний день там находится склад. Просто склад для инвентаря строительного института. На проспекті Калініна-4 є незвичайний занедбаний будинок. У 1915-1916 роках він був створений спеціально для аптекарської справи. Будинок із дивовижною архітектурою, виконаний у формі італійського палацу 16-го століття. Це одна із найекзотичніших будівель Катеринослава ХХ століття. Вона належала аптекарю Пріцкеру. Тож ця будівля зберігає дуже багато таємниць, про які мы дізнаємося далі. Ну, на данный момент нам известно, что этот дом был построен в начале 20 века знаменитым дневропетровским архитектором Красносельским. Дом был построен для аптекаря. Фамилия Прицкер была. На первом этаже располагалась, собственно, его аптека, на втором был детский садик. Это район был, да, в принципе, сейчас остается очень криминогенным. И такая архитектурная форма, напоминающая итальянский 16 век, дала большую популярность. То есть это в этом районе было крайне необычно. И стал очень популярным местом среди горожан. Дом Прицкера, изначально его дом находился, и он сейчас сохранился, находился на улице Нагу, улице Сквозной и Первой Чечево, нынешний проспект Калинина и улица Щепкина. Занято сохранилось, то есть там аптека, аптека находилась там на первом этаже. В этом, но ну, потом, в 2015 году, Прискер заказал аптеку, новое здание для своей аптеки, там место, где он будет жить, рядом построить. Заказал архитектору Красносельскому. И тот построил, уже в 2016 году было здание готово. Здание было построено в стиле итальянского плаца 16 века. Это излюбленный стиль до революционной Александра Леонидовича Красносельского. И в этом доме находилась аптека, то есть там же Прискер жил. Интересно, что аптека, аптекарское дело в революции, это была целая такая тоже индустрия, как и сейчас. И в основном этим занимались иностранцы, немцы. Начинателем аптекарского дела был Карл Раде, который еще поселился в конце 18 века, когда Екатерина только начинался, он поселился у нас. И э, на склоне аптекарской балки, собственно, почему аптекарская балка. Прискер продолжал это аптекарское дело фармацевтическое, э, и в 16-м году было построено это здание, и до революции Прискер, то есть аптека там работала, а Прискер там жил. В принципе, мы знаем, что Прискер потом эмигрировал, вернулся обратно в Германию в 18-м году, но аптека оставалась. То есть аптека оставалась и в советские времена в этом здании, и вход до недавнего времени там тоже была аптека. Ну, вот даже на какое-то время, лет пять, наверное, уже там нет ее. В чем его особенно? Здание по всему фасаду его охватывало 4 колонны Каринского ордера, то есть такой вот тоже Стиль явно, момент, который показывает стиль красносельского до дореволюционного. Но сейчас, к сожалению, дом пустует, разрушается, и непонятно, что с ним будет в дальнейшем. А в том доме, который был рядом, там интересно, что... котором раньше было сначала аптека прицкера да, до, до 16-го года. Там, после того, как прицкер съехал, там разместилось железнодорожное училище, одно из училищ. И там же находился один из первых кинотеатров, таких вот маленьких первых кинотеатров, который назывался Биоскоп Сквирского. Ось там був такой один з перкетнафікарінаславо кинотеатров, на первочечвоської. Коли ми говоримо про занедбані будинки, то перед очима найчастіше постають руїни. Але будівля, яка знаходиться по вулиці Червонозаводській, просто вразила своєю красою. Цей архітектурний шедевр знаходиться у промисловому районі міста. Його історія достеменно невідома, проте, напевно, вона має свої таємниці. Цю споруду можна сміливо назвати найзагадковішою у нашому місті. Гарний помарнований часом фасад радо відкрив перед нами двері, запрошуючи всередину. Колись цими сходами щодня підіймалися сотні людей, тепер же тут найчастіше можна зустріти поодиноких туристів, фотографів або графітчиків. Від кремезної будівлі залишилися лише стіни, та вона не втратила унікальності та неповторності. А те, що будівля зараз занедбана, навіть додає їй. Особливого шарму. Усе зруйновано і з кожним днем стан будівлі усе гірше. У горах цегли бачимо навіть фірмові зразки із штампами виробника. Так кремезна та цікава будівля перетворюється на купу будівельних матеріалів. Про це здання мало що звісно. Є дві версії. Перше це дворець культури заводу Бабушкіна. Тут проводилися мероприятия для працівників заводу Праздничний. Вот. По другой версии, это какая-то бурса. Какая из этих версий есть правильная, и вообще какая-то из них может быть, и вообще ни одна из них неправильная. Но вот такая информация до нас дошла. На ДК, с нашей с точки зрения, это не совсем похоже, потому что здесь нет актового зала. То есть, где выступать и проводить какие-либо мероприятия. С другой стороны, для бурсы, для училища здесь очень маленькие комнаты. Для класу в обучення, так що возможно, даже ні одна из этих версій не является достоверной. Палац культури імені і колись мав неабияке значення для культурного життя міста, проте його розквіт, на жаль, закінчився. Палац культури і не функціонує вже давно. Він втратив свою актуальність з появою нових осередків культури. Проте його й досі охороняє вождь пролетаріату Володимир Іліч Ленін. Останній раз ДК функціонував за своїм прямим призначенням аж у 2000 році. З тих пір він стоїть в якості пам'ятника радянській системі, порожній і безглуздий, повністю розвалений всередині, з сірими, потрісканими стінами зовні, скло розбите, вікна забиті фанерою, а подекуди і афішами старих вистав, і навіть картинами. Від будівлі досить лине енергетика свята і урочистих заходів, що колись там відбувалися, і сумно усвідомлювати, що ця велична будівля нині поволі доживає свої останні дні. Усередину нам потрапити не вдалося, так як усі входи закриті, і ніхто не хоче повертатися до питання відновлення палацу. Проте в інтернеті ми знайшли декілька світлин, що розказали про занедбані і засмічені зали будинку. Усе залишилося таким, яким було у радянські часи. Яким його пам'ятають працівники і відвідувачі палацу дворці зв'язані були з о, о, другим періодом історії, тобто до. дореволюционным, да, с царским периодом правления. Дворцы строились для знати, аристократии, царей и так далее. В 20-е годы в Советском Союзе была такая идея, что нужно строить дворцы для рабочих. Дворцы, в которых они могли приобщаться к культуре, к искусству и так далее. И э, эти проекты были по всей стране широко распространены. Конечно же, прежде всего это столицы две, там Москва Ленинград, но потом и другие, скажем так, провинциальные города. Интересно, что э, строительство началось в 1926 году. Интересно, что проект, на проект был всесоюзный, но когда конкурс был проведен, и, э, подвели его итоги, казалось, что реализовать победителя конкурса, проект победителя конкурса, очень дорого, и это пригласили э, построить здание нашего местного архитектора Александра Дмитриевича Красносельского. И он э, занимался этим проектом. Здание было окончено в 1932 году. Здание было построено в стиле конструктивизма. Это единственная работа красносельского в стиле конструктивизм. И вообще это сейчас памятник в свое время всесоюзного значения, сейчас и украинского значения, памятник именно конструктивистской архитектуры. Здание в плане напоминает серп и молот. Интересно, что изначально там не было театра. Театр был пристроен в 1935-1936 годах. Во дворце проходили театральные представления, показывалось кино, было много разных кружков, мероприятий для детей и взрослых. То есть это было действительно культура культурный центр, да, очень культурное место в сердце рабочего Екатеринослава. Почему именно место выбрано было это? Дело в том, что это место раньше называлось Брянская площадь, и как раз это место, где начиналась Брянская колония, заканчивалась Чечеловка. То есть два таких рабочих района, да, связанных с заводом Брянским заводом, потом заводом Петровского. И э, это места, как писали пути водителях советских, это как раз места былой революционной славы. То есть именно в этих местах э, это был как центр Чечеваской республики в 1905 году. Отсюда начинались э, выходы красноармейских дружин в семнадцатом году, ну, в центр, чтобы сражаться с гайдамаками, да и с белогвардейцами другими силами. То есть это был такой центр революционный, рабочий центр Екатеринослава до революционно. Поэтому именно здесь воздвигли этот дворец. Некоторое время там находился оперный театр в этом, когда еще не было кинотеатра у нас, и в свое время это был очень большой концертный зал, 1600 мест там порядка, и э, это было одна из таких самых больших крупных площадок театральных, э, кинотеатральных в нашем городе. Во время Великой Отечественной войны оно было частично разрушено и после реконструкции восстановлено было уже в 1955 году. Именно на это время пришлось э, самый пик популярности этого дворца. Потому что вскоре были реконструированы здания оперного театра, театра Шевченко, театра Горького, и популярность ДК Ильича упала. Принадлежит он, насколько мы знаем, заводу имени Петровского. Сейчас он полностью закрыт, заброшен, все окна, двери заколочены. І доступа ще сюди немає, е, мероприятия, то есть ничего нічого тут не проводить. У нашому місті все більше нових будівель, а старі потроху втрачають своє значення і перетворюються у нікому не потрібні звалища сміття та цегли. Площа Островського одне з найлюдяніших місць Дніпропетровська. Кожного дня сотні людей проходять повз ці руїни хлібзавода, що зараз перетворилися на примару з минулого. Що за будівля була тут раніше, ми вирішили запитати старожилів. Сучасні мешканці мало цікавляться архітектурою, в основному через брак часу. Раніше поряд із хлібозаводом знаходився кіоск, де кожен мав змогу купити теплу булочку перед тривалою поїздкою, автобусом чи електричкою. Зараз будівля є притулком безхатченків і майже нічого не нагадує про те, що тут було раніше. За неперевіреними даними, у часи Катеринослава у цьому будинку існувала мануфактурна майданка. Естерня, потім жіночий монастир, який у воєнні часи розігнали червоноармійці. З часом виникла потреба у хлібі, тож завезли пічі і створили пекарню. Не функціонує вона вже багато років. За однією із версій на цьому місці хотіли побудувати чи то розважальний центр, чи то гіпермаркет. Наразі відомо лише одне: будівля шостого цеху хлібозаводу поступово руйнується, та її майбутнє досить очевидне. Поволі зникають усі старі будівлі, місто осучаснюється, і більшість чудових витворів мистецтва залишаються лише на світлинах і у спогадах мешканців.